Вот это наша красавица, самая маленькая. У нее шикарный результат, послушайте. Всем здравствуйте. Я болела астмой с 3 годиков. И у меня аллергическая астма. Каждую весну у меня была очень сильная аллергия и обострение. Но после того, как я начала пить магний, который мне дала Пашка, и его начала пить, то после этого у меня улучшились результаты. Например, сейчас я уже весной я могу спокойно гулять, и у меня нету никакого кашля или чихов. Все уменьшилось до минимального размера.